Всем привет, меня зовут Дарья, и сегодня я вам покажу, как настраивать передачу данных из Bot Help в Y-Clients. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать данные про обращение клиентов из Bot Help в другие системы. Например, в Y-Clients вести учет новых обращений клиентов удобно обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Bot Help. Теперь необходимо указать действие «Получить данные». На этом этапе необходимо подключить ваш аккаунт Bot Help к системе Apex Drive. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и продолжаем настройку. Скопируйте ссылку в поле URL для приема данных и перейдите в ваш личный кабинет Bot Help. Выбираем и редактируем текущего бота. Для передачи данных добавляем новый шаг с действием. Выбираем действие «Отправить данные подписчика через веб-хук». Вставляем скопированную ранее ссылку и сохраняем изменения. Также не забудьте указать переход на новый шаг. Активируем бота и генерируем новые данные, в данном случае путем общения с ним. После того, как вы сгенерировали новые данные, можно вернуться в систему Apex Drive и продолжить настройку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите тестовые данные. Если на этом этапе данных нет, попробуйте выполнить действия, которые были описаны ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом этапе настройка источника данных успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Y-Clients. Теперь необходимо указать действие «Отправка клиентов». На этом этапе необходимо подключить ваш Y-Clients к системе Apex Drive. В этом окне необходимо указать ключ API. Его вы сможете найти в нашей справке Y-Clients в приеме данных, так как он является одинаковым для всех пользователей. Ссылка на справку будет в описании к этому ролику. Далее необходимо указать логин и пароль пользователя Y-Clients. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и продолжаем настройку. Заполните поля переменными, которые находятся в выпадающем списке. Обратите внимание, вы можете не только использовать переменные, но и прописывать значения вручную. Когда все необходимые данные назначены, опускаемся вниз страницы и продолжаем настройку. На этом этапе вы видите тестовые данные. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в Y-Clients».
Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление. Выбираем интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!